Когда начинаешь заниматься скалолазанием, все тренера говорят, что все скалолазание на ногах. А я со своим бэкграундом из гимнастики всегда начинала вести себя на руках и быстро уставала. Но вот на скалах я прям поняла, что такое ходить по скалам и поднимать себя ногами вверх. Это очень прикольное ощущение. Такое ощущение, что ты правда идешь вверх по скале, обнимаешь ее и шагаешь по ней. Самое интересное, что в этот момент ты тотально ни о чем по-другому не можешь думать, только о том, как тебе за нее удержаться. Полное соединение с настоящим моментом.